Вот как нельзя делать узлы примыкания. Смотрите только не на меня, а вот сюда. Здесь нижний модуль выпилен под плинтус. Делать этого категорически нельзя. Просто запомните. Плинтус можно подпиливать под мебель, а мебель под плинтус подпиливать нельзя. А что нужно делать, если плинтус уже стоит, а мебель только привезли? Правильно, отрывать плинтус, ставить мебель и подгонять плинтус к мебели. Это очень простое правило, которое мы в своих ремонтах всегда соблюдаем. Земспро. Ремонт по всем правилам. До свидания.